Да, ведь он давно прошел путь Млечный. А наше Солнце это след его шагов, ушедших в вечность. Вечность. И он давно про нас забыл, оставил в прошлом как ошибку. И Библию, мол, я здесь был. Коран последний открытый. С тех пор наша планета ад. В нем все торгуют словом Божьим. Его творения творят завистью, похотью и ложью. Отлично. Вот это был ответ.